30% всех преступлений, раскрытых детективами Национального антикоррупционного бюро Украины за второе полугодие 2021 года, касается Одессы и области. Об этом заявил директор Одесского теруправления НАБУ Владимир Диулин. Всего за последнее полугодие о подозрении сообщили 80 жителям Украины. Это вдвое больше, чем за предыдущий отчетный период. Самое громкое одесское дело касается земельных махинаций. В частности, мэр Одессы Геннадий Труханов фигурирует в трех производствах. Сьогодні ми кажемо про кримінальне провадження, яке розглядається в суді. Це справа заводу «Краян». Ми кажемо сьогодні про те провадження щодо збитків на 131 мільйон, щодо земельних ділянок, щодо розширення кладовища Західного. Ми сьогодні кажемо про злочинну організацію, яка викрита, і в якій також фігурує мер міста Одеси і притягається до кримінальної відповідальності. Добавлю, за отчетный период детективы бюро начали 297 уголовных производств. Также Владимир Диулин отметил, что в раскрытии коррупционных преступлений часто помогают материалы СМИ.